Руссконародная сказка «Колобок». Жили-были старик со старухой. Просит старик: «Испеки, старух, колобок». «Но из чего испечь-то? Муки нету». «Эх, старуха, по коробу поскреби, по сусекам помети, авось и наберешь немножко». Взяла старуха крылышко, по коробу поскребла, по сусеку помела и набрала муки пригоршни с две. Испекла старуха колобок и положила на окошко студить. Колобок полежал-полежал на окне, да вдруг и покатился. С окна на лавку, с лавки на пол, по полу да к дверям, перепрыгнул через порог в сени, из сени на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота и покатился по дороге. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Не ешь меня, косой, я тебе песенку спою», — сказал колобок и запел. «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окне стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, а от тебя, зайца, нехитро уйти». И покатился дальше, только заяц его и видел. Катится колобок, а навстречу ему волк. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою». «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волка, нехитро уйти». И покатился дальше, только волк его и видел. Катится колобок, а навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем». «Где тебя, косолапому, съесть меня? Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусекам метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен, я от дедушки ушел, от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, нехитро уйти». И опять укатился, только медведь его и видел. Катится, катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты хорошенький». А колобок запел: «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, а от тебя, лиса, подавно иду». «Какая славная песенка», — сказала лиса, — «только я, колобок, стара стала, плохо слышу, сядь-ка на носок мне, да пропой еще разок, погромче». Колобок вскочил лисе на носок и опять запел. «Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от волка ушел, от медведя ушел, а от тебя, лиса, подавно уйду». «Спасибо, колобок, славная песенка, я бы еще послушала. Сядь-ка мне на язычок, да пропой в последний разок», — сказала лиса и высунула свой язык. Колобок с дуру прыг ей на язык, а лиса его ам и съела.